Поэтому что сделали в клонировании? Они убрали ядро яйцеклетки, поставили вместо него ядро соматической клетки, снаружи, собственно говоря, яйцеклетка, то есть ядро 2N. Сперматозоиды не добавляли. И из этой исходной клетки, которая уже была 2N, то есть снаружи вроде бы яйцеклетка, внутри ядро соматической клетки, сформировалась зигота. Из эту зиготу подсадили суррогатной матери, которая в дальнейшем родила клон овцы Долли.